Инициативная группа, в которую я вхожу, мы эту тему разрабатываем уже практически год. И мы э, на, проработали достаточно детально смысл нашей работы. Создать в городе Южном такую обстановку, в первую очередь экологическую, э, деловую, культурную и конечно же, отдыха, ситуацию, чтобы превратить город Южный в курорт, международный курорт высокого уровня, где могли бы деловые люди, политики со всего мира собраться без галстуков и по образу Даваса, там зимний отдых, а здесь летний. Вот. Хотелось бы такого добиться. Это, конечно, очень высокая задача, идея, но кто не задумывает, тот никуда не движется. Кто только задумывает и не делает шаги, тот тоже никуда не движется. Поэтому мы вас приглашаем сделать шаги первые по достижению этой цели. Первым этапом мы представляем, что надо завершить этот Приморский бульвар с выходом к морю, сделать южную гавань, Марину, яхт-клуб, чтобы город стал более привлекательным, чтобы э, любители яхт могли поставить свои яхты прямо в южном. Это пример, вот город инициативу развивает по... хочет благоустроить проспект мира, сделать его более достойным для отдыха, чтобы более привлекательным. И у нас возникла идея мы его даже назвали «Бульвар Рушников». Но здесь будут и фонтаны, здесь скамеечки будут, благоустройство, озеленения. В Южном умеют это делать, и уже есть примеры прекрасные. Несколько слов, вот мои коллеги развивают они эту тему. Она очень сложная, трудная, но надо возрождать. Было же морское сообщение, катера ходили из многих пунктов вдоль побережья. И возродить это надо обязательно, потому что это прелесть города Южного и всего побережья. Каботажное плавание должно присутствовать. Наверное, это можно будет, если задумать и шагать ножками, сделать. На Украине сохранилось несколько градостроительных, настоящих градостроительных организаций. И самое главное из них – Гипроград, Киевский Гипроград. Он выполняет работы это очень важное в создании нормального государства, очень важный инструмент. Институт градостроительства, который может планировать, районные планировки разрабатывает, генпланы городов. То есть, если не делать этого, мы уходим в хаос. Вот посмотрите, на примере Киева градостроительный план разработан был, но он неудобен. И каждый чиновник, кто приходит к власти, он начинает этот генеральный план мять под себя, под свои бизнесовые интересы, потому что за спиной стоят, кто-то его заставляет. И появляются здания там, где были скверы, или в историческом центре города начинают возникать билдинги и так далее. Поэтому градостроительные вещи должен делать вот этот институт. Другого просто нет. Поверьте. Если э, вам кто-то обещает в сетчатке что они сделают правильно, грамотно, я сомневаюсь в этом. Тем более, что уже началась работа. Это работа побережья всей, э, всего региона Одесского. Этот институт делает практически. Вернитесь к ним, пожалуйста. Это на сегодняшний день это такие ничтожные деньги. По сравнению с тем, какие колоссальные разработки делает градостроительный институт. Планирует нашу с вами жизнь, жизнь наших детей, внуков и так далее. Чтобы вы понимали. И просто судьба свела сычавку так, ну, вернее, Южный вклинился в Сычавку, может быть, когда-то. Но это уже единый организм. Его надо задумывать в одной голове. Давайте в ближайшем будущем мы вместе будем праздновать новоселье в этих сооружениях. В прошлом году заключили договор с Сычавкой по развитию генерального плана, о чем идет речь, чтобы мы понимали. Но с приходом новой власти, а Координационный совет ходит у нас в Сычавский сеть совет, и голова предупреждена, но мы ее здесь не видим. С приходом новой власти, да, сегодня вы знаете, есть значит, Господа, господа значит, младший является районным депутатом и курирует Сычапку, а старший является областным депутатом. Что значит, что они... Ну вот рассказываю, как я личные встречи и курирую Сычапку, районные депутаты, не значит, Кутагулахцы, значит, а старший является областным. Они про проводят такую работу сегодня и во встрече в Киеве, прежде чем доложить на Координационном совете, институт доложил, что сейчас, если совет хочет разорвать договор с вот и заключит его с какой-то другой организацией. Предусматривалась согласованная, какая была политика. В Лимане есть лечебные грязи. Второй вопрос. Аграрные земли нельзя отнять. Они находятся в моратории и так далее. Поэтому были привлечены международные эксперты по дноуглублению и по намывке большой территории, которая будет включена в генеральный план. Но ну, это все по соседству с нами. И на этой территории по международному конкурсу, ну, мы называли этот проект «Новая Батуми», это опыт нашего города Побратима, создается курортный комплекс, которым бальнеологическим аспектом будет заниматься наши партнеры из Венгрии. Показано все классно. Если бы это был не Серега Юрий Иванович, мы бы сказали, что это уже полная утопия. Реально, учитывая то, что когда-то строили площадь, когда-то строили музыкальные фонтаны, когда-то строили дворец спорта, гостиницу, тоже, наверное, кто-то думал, что это утопия, это нереально. Но сейчас это все воплощено в жизнь, это реалии. Я думаю, что постепенно будем воплощать в жизнь то, что вы сказали. Не все сразу, но поэтапно. Я думаю, что это реально. И то, что мы заканчивали где-то площадь, не площадь, а проспектом мира, мы уже выделили деньги в бюджете на проектирование реконструкции проспекта мира. Сейчас мы будем проектировать, я думаю, в этом году мы поставили перед собой задачу построить символ проспекта мира, то, что мы сегодня говорили с ивановичу проектировать в конце, где было так капучино, где заявило, вот там мы должны построить что-то такое уникальное, типа, ну, чтобы оно как-то было в симбиозе с, с памятником на площади Победы, чтобы оно как-то было немножко в одном стиле. Ну, есть там, работает архитектор в этом плане. Это реально, это реально в том, что мы будем сегодня, на чем мы сегодня работаем. Я думаю, что, не знаю, не хочу сказать, какие сроки, но реально это строительство яхт-клуба, сегодня работают, тоже проектируется, есть уже люди, которые этим очень заинтересовались, хоть сколько денег тратили на это. Будем надеяться, что как бы, какое-то ближайшее время будет э, реализовано. То, что сказали за Сычавку, вы понимаете, это не, не все можем мы здесь в Южном. потому что если в области будет интерес к тому развитию всего региона и комплексно, не так, что вот там какие-то личные интересы, если знаю, сечалки, допустим. А это должен быть единый организм, как сказал Серёжа. Это, это в комплексе оно будет реализовано и очень интересный проект. Но я думаю, что должна включиться в администрации и как-то тоже быть в этом заинтересован. Мы представляли морских проектов. Мы спроектировали портпункт в городе Южном. В прошлом году это был портпункт на базе плавучих сооружений, это был временный портпункт. Сегодня ставится задача о стационарных портпункте. Мы сейчас увидели на этих презентациях визуализации развития города Одессы те необычные вещи, о которых мы даже не знали. Первое – это тот залив, тот яхт-клуб в Лимане, в Лиманчике, который есть у вас. Вот я хочу сказать, что мы из Одессы, то есть э, все находимся на берегу Черного моря, и везде и там пляжи, и тут пляжи и так далее, но вот такого уникального места, как этот клуб и заливчик, который планируется к строительству, такого уникального места, что прямо внутри города есть вот такое развлекательное рекреационное место, такого нет нигде, на Черном, то есть у нас, по крайней мере, в Черноморском побережье Украины. Но наша задача построить все-таки вот портпункт. Мы спроектировали портпункты для Одессы, мы для Ильичевска, сейчас для Южного. То есть это та система, это общая система портпунктов, которые были в Советском Союзе. Они обеспечивали судоходство, мало и среднее судоходство, аж от Батуми до Одесского региона. То есть наша задача сегодня восстановить то, что было в Советском Союзе, для того, чтобы это было сегодня для Украины. Город Южный, те компании, которые могут что-то сделать полезное для города Южного. Одним из таких ярких примеров, это мое знакомство с господином Шедозолтоном, который поверил в город Южный и имеет интерес уже к тем наработкам, к тем проектам. И я думаю, проект Яхтенная Марина, который был сегодня заанонсирован, будет реализован на том высочайшем уровне и благодаря такому выдающемуся легендарному человеку как Юрий Иванович Серегин мы сделали нечто большее. Кроме этого, мы в своей работе также привлекли в город южных представителей Солнечного Узбекистана, которые вы видели. И дальше стараемся в своей работе во внешней экономической деятельности максимально работать в том направлении, чтобы ведущие... Компании обращали внимание на город Южный. Чтобы город Южный все-таки стал центром делового туризма, город приобретал новый формат, не только как спального города, но преображался и как бы был новой совсем визитной карточкой Украины. В своей деятельности мы также обращаем внимание на Китай, потому что Китай является одним из лидеров сейчас нулевых. Мы знаем, как... Работать с ним, имеем определенные уже меморандумы о а сотрудничестве в Пекине заключили ряд договоров и надеемся, что через эти связи мы, имея побратима город ЮЭЦ, у нас также возродим какие-то полезные связи для города Южного. Я проректор, мы с где-то академия. Где-то... Два года назад родилась идея э, создать консорциум при поддержке ЕС э, в виде темпус проекта, где будут участвовать э, учебные заведения и э, структуры портовые. Э, и это, этот консорциум должен э, помочь э, развитию круизного туризма в Черноморском регионе Украины. Ну, тогда еще у нас не было проблем с Крымом, сюда должен был выйти Крым, но как только был организован этот консорциум, у нас осталась Херсонская, Николаевская и Одесская область. И вот мы вместе с нашими зарубежными партнерами сюда входят два университета Германии, университет Италии, университет Словакии, Румынии и Болгарии, университеты, которые занимаются и туризмом, туризмом туризмом, і туризмом в целом спортами и общественными организациями. Создали консорциум, который уже работает э, полтора года. Цель этого консорциума э, ⁇ создать центры центр компетентности. Э, такой, одним из таких центров, он уже создан в виде ассоциации э, Black Sea э, Cruise э, при э, Национальном университете в, э, в Одессе, насытить его... Э, качественно юридическими и физическими лицами, которые заинтересованы в развитии э, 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 туризма. Партнерами наш, э, нашего проекта является Грузия. У них также участвуют в этом проекте два тбилисских, э, кутаистских и э, батумские э, э, университета. Уже э, в этом плане много, много сделано, центр э, создан, э, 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 Второй целью э, работы этого э, этой ассоциации является создание, ну это чисто э, по учебным заведениям создание э, магистрских программ по, э, по развитию туризма. Но цель самого самой ассоциации она выходит дальше за рамки э, мною э, названной. и э, здесь цель э, она состоит из трех направлений. Есть образование, наука, есть власть и есть бизнес. Это в данном случае туристический бизнес. Посредством нашей структуры объединить всех, вызвать на диалог. Взяла давати постоянно какие то предповідження. Ті придушення давати власть для того, щоб власть на них регіонувала. Координаційна рада існує при нашому міському голові. Існує досить давно. Є багато питань, які вона вирішує, не збираючись таким колом. Учасників, але сьогодні було проведено саме така зустріч, тому що були присутні представники двох країн, які сьогодні плідно співпрацюють з містом Южним. Це і наше місто побратим Кермін з Угорщини, і сьогодні в нас вже надійшли пропозиції по співпраці з Узбекистаном, і сьогодні там активно шукають нам побратим, тому є. Певні напрацювання щодо розвитку бізнесу в місті Южному об'єктів інфраструктури і. Реалізації того великого проєкту, який ми називаємо Морська Марина, а це все в комплексі розглядається як облаштування нашої перебережної зони. Тому сьогодні дуже представницький було коло людей, які не просто зацікавлені в тому, щоб це відбулося, а це ще й фахівці, кожен в своєму напрямку, які знаються на якійсь конкретній справі. Тому дуже. Важливо було, щоб сьогодні ця інформація була до них донесена, тому що вони спілкуються в тому числі з світовою спільнотою. У них є виходи на е, е, своїх європартнерів. Тому ми дуже сподіваємося, що ця інформація. Піде вже в широке таке коло, і може знайдуться ще й ті інвестори, які з потужним потенціалом зможуть зайти сьогодні в таку нестабільну Україну, але в досить стабільний южний, які сьогодні гарантує якісь певні преференції для тих, хто хоче розвивати наше місто. сьогодні йдуть проєктні роботи, і сьогодні місто не вкладає туди жодної копійки, тобто, на відміну від тих проєктів, які вже реалізовані на узбережжя, це перш за це наша набережна да де тільки кошти місця. і взагалі сьогодні якраз з'являється така ситуація, коли в місто заходять інвестори. Ніде в світі такого немає, щоб такі об'єкти взагалі пр. Були реалізовані за міські гроші, це нонсенс. Тобто, сьогодні це мають бути гроші великого бізнесу, але все це залишається місту для користування мешканцям, і е, те, що буде відбуватися, це. І берегоукріплення, і очищення прибережної прибережних вод, і таке інше. Тобто, сьогодні ми всі зацікавлені в тому, щоб великий бізнес приніс сюди свої гроші. Бо певно, ж ми за свої власні кошти можемо щось робити, але не такі масштабні проекти.